Друзья, всем привет, с вами Автокомфорт. К нам обратился Константин, академик, наверное, многие его знают. Дело в том, что ситуация казуалистическая. Есть у меня проблемы. Сзади небольшие скрипы в Range Rover. Проблема в том, что еще Range Rover большую часть своей жизни ездит на электротяге. То есть он прям максимально тихий, нету гула мотора, ничего нету. Поэтому на кочках сзади что-то подскрипывает. Я в свое время обращался, заодно, делаем одно, делаем другое с этим в компанию БГТ, которая там же с той же стороны находится. Не получилось. Потом Павел в Reforma Styling тоже пытался сделать машину тише, и тоже не получилось. И в итоге есть небольшие скрипы, но победить их пока ни у кого не получается. Короче, задача. И тут мы, собственно, в компании СТП и говорим: выдайте нам мастерскую, которая сможет нам помочь. И если все получится, красавчики. Не получится, нам ребята из компании, руководство, вернее, компании СТП сказал, что у них есть офигенный партнер. Установочный центр Автокомфорт. Находится он уже здесь, на Седова 12. Место нам всем хорошо знакомое, намоленное. Мы, честно говоря, про эту компанию пока ничего не знаем, но нам порекомендовали, вернее. Поэтому Range Rover остается здесь. Не знаю, получится у нас что-то поснимать или нет. Оставляю ребятам ключи, пусть на машине ездят. Если что, на моем Range Rover будут ездить другие люди. Не обращайте внимания, все в порядке. Ищут шумы и устраняют. Потому что вроде как и не шибко беспокоит, а вроде как и никто найти не может. Следовательно, ждем с нетерпением. Уровень шумоизоляции устраивал, но беспокоили скрипы в задней части автомобиля, в багажнике. Пойдемте покажу, что именно. То есть скрипы этих панелей, скрипы обшивки крышки багажника и скрипы сидения заднего ряда. То есть, соответственно, мы разобрали всю заднюю часть, проклеили все моделином. Это противоскрипная лента такая от компании СТП. Дальше обработали виброизолятором боковинки, утяжелив тем самым их. И обработали эти крышки тоже виброизолятором. Дополнительно обработали пластик весь и места примыкания пластик к пластику. И, соответственно, прокатились. Результат нас, в общем-то, удовлетворил. Сейчас ждем Константина, прокатимся с ним и получим от него какое-то заключение. Ты просто не знаешь, как далеко я реально могу зайти. Я тогда могу передумать. Бросай камеру и вливайте. К чему я это? Так, друзья, закончили работать с Константином. Константин проехал, в принципе, остался доволен. Да? На самом деле, да. Господа, здравствуйте. Значит, причина обращения-то изначально была какая? Что проблема специфическая, потому что шумит чуть-чуть, буквально. И одно ателье, и второе реально не могли справиться, хотя задача им поставлена была. Таким образом, уже искалось ателье, специализированное по шумоизоляции, кто может реально решить мою задачу. Тем более, ребята, когда ехали первый раз со мной на машине, они действительно тоже не очень понимали, в чем, собственно, такая огромная проблема, из-за которой я сюда приехал. Но автомобиль полуэлектрический, и через это малейшие шумы в нем, очень слышны. И надо сказать, что всего за небольшие сроки, по моим меркам, я буду, может, быть, дольше. Да? Проблема исправлена, и сейчас я ездил с ребятами, и действительно, я сказал это честно, и готов повторить, что машина такая же тихая, как в тот день, когда я ее забрал из салона. Уезжаем тестировать. А я могу сразу сказать, что потише стало. Потому что даже раньше на просто кочках, или когда, знаешь, как будто там на поребрик заезжаешь или прочее, то есть где кузов играет, уже некие звуки издавало. То есть вы усилили кузов. Естественно. Красавчики. Не зря Поксипола основное направление. Я понял, усиление. Нет, тише, 100%. Да я сразу скажу, что тише. Надо поймать именно тот Все равно, я на кочках слышу есть эта штука, но она гулкая. Это именно как подвеска работает. Раньше было не так. Да капец, он тише стал, я тебе сразу могу сказать. Да 100%. Он стал, в принципе, как новый, когда из салона забирали. А ей уже 3 года и 62 тысячи километров довольно жесткой эксплуатации. Я люблю ездить по грунтовкам грейдер, которые эти стиральная доска. И они прям уничтожают все, что в салоне скрипит. У меня все остальные машины тоже гремят. Так что есть предложение еще парочку вам экземпляров привезти. Отлично. Там будет все попроще. Это Jeep Wrangler, это американский УАЗик. Там сразу все понятно, почему так скрипит, но это можно сделать. Понял, Кость, спасибо. Хороших поездок. Спасибо. До скорых встреч, надеюсь. Всем пока. пока.